Всем привет! Хочу поделиться опытом эксплуатации марки BLG X70. Комплектация Prestige Plus. Это полная комплектация в этой модели. На 1500 пробегах появился скрип в задней части автомобиля. Я долго искал. Сначала думал, это крышка багажника. Вот бывает какие-то пластиковые вот эти резинки натирают. В общем, смазал сначала их смазкой силиконовой. Ну, скрип не пропадал. Потом я еще немножко поездил и понял, что звук идет, скрип идет со стороны задних сидений, а именно в замках. Для начала я снял вот эту вот шторку багажника. Вот, и потом я добрался до задних сидений. Замки нужно поднять сиденья задние. Вот это замки. И вот здесь был скрип в замках. Также промазал их силиконовой смазкой. И левую сторону, и также правую сторону. И все прошло. Скрип ушел. В машине стало снова тихо. В общем, если у вас такая беда, покупайте силиконовую смазку. Пройдите, смажьте эти замочки. Также можно смазать и замок крышки багажника. Также и здесь можно промазать. И все будет хорошо. Все, всем спасибо за внимание.